На Новый год я приехала без предупреждения и увидела. Моя дочь стоит на улице, дрожит от холода, на снегу без одеяла. А внутри дома семья ее мужа смеется и пьет у камина. Я вошла с ней на руках и произнесла лишь 5 слов. А прежде чем мы продолжим, напишите, из какой страны вы смотрите это видео и сколько вам лет. Приятного прослушивания. Я всегда считала, что умею держать границы. Когда моя дочь Катя вышла замуж за Артема Власова 5 лет назад, я улыбалась на той вычурной свадьбе, хоть и с тяжестью в душе. Не стала лезть с советами, когда они поселились не на своей жилплощади, а в особняке родителей Артема, в доме семьи Власовых на Крестовском. И даже промолчала, когда Катя потихоньку свернула свою работу, а ведь раньше она была журналисткой, писала острые расследования, боролась за правду. Катюше тогда было 32. Взрослая, самостоятельная. Казалось бы, кто я такая, чтобы лезть в ее жизнь? Она делала выбор сама. Но вот я мчусь на своей машине в метель под Новый год, крепко сжимая руль, и понимаю, я больше не могу делать вид, что все нормально. Не могу. Катя, которая раньше звонила мне каждый день, теперь отвечает на сообщения через раз, и то сухо. А та смелая, громкая, дерзкая девчонка, что когда-то не боялась снимать губернатора на взятки, теперь каждый раз бросает взгляд на Артема, прежде чем открыть рот. Будто ждет разрешения. А 3 дня назад мне пришло сообщение. Не от нее. От его номера. Катя будет с нами на власовских новогодних традициях. Если в графике будет окно, возможно, вы сможете навестить ее после праздников. Если будет окно. Будто дочь мне не родная, а какая-то корпоративная знакомая. Я подъезжала к воротам дома Власовых. Обычно они закрыты. Охрана бдит. Но в тот вечер ворота были распахнуты. Снег метет, а за воротами тепло, свет в окнах, дым из труб. Все чинно, благополучно. Вот только. Я уже хотела парковаться, как заметила фигуру у дорожки, в нескольких метрах от входа. В свете фонаря женская фигура сидит прямо на снегу, без куртки, в каком-то легком платье, по пояс снегом занесена. И даже не шевелится. Катя. Я бросилась к ней, скользя по обледенелой плитке. «Катя!» Кричу. «Ты что здесь делаешь?» Она медленно подняла глаза. Лицо бледное, губы синеватые. Смотрит пустым взглядом и вдруг узнала меня. «Мама? Ты, как ты?» Голос дрожал, обрывистый, будто издали. Я уже снимала с себя пальто, накидывала ей на плечи. «Господи, ты ледяная, сколько ты тут?» «Не знаю», — с трудом выговорила она. «Час? 2?» Я подхватила ее под локоть. Внутри все горело от злости. «Почему ты на улице, Катя?» Она испугалась. Повернула голову к дому. Я за ужином сказала, что у Олега Юрьевича с застройками что-то нечисто. Артем сказал, что я перешла границы. И что мне надо подумать о своем месте в семье. Пока не пойму, возвращаться нельзя. Я смотрела в окна. Там тепло, свечи, гирлянды. Власовы за столом, Артем с братьями, Олег Юрьевич в кресле у камина. Женщины расселись по диванам, как куклы в витрине. А моя дочь на снегу. В платье. Одна. «Ты могла погибнуть», — сказала я, с трудом сдерживая голос. Это не подумать о своем месте. Это издевательство. Катя дрожала. «У них так принято», — прошептала. «У женщин здесь уважение и послушание». Я знала правила, но я уже знала больше. Все встало на свои места. Медленное отдаление, контроль, молчаливая ломка воли. И все это с холодной улыбкой. «Ты можешь идти?» — спросила я, поднимая ее. «Попробую». «Но, мама, я не могу уйти». Артем разозлится. «А Олег Юрьевич, я не спрашиваю разрешения у Власовых», — сказала я спокойно. «Сейчас мы просто зайдем в дом. Ты согреешься. А дальше решим». Она не возразила. И это пугало. Моя девочка всегда была с характером. Даже в школе спорила с учителями, если была уверена в правоте. А сейчас молча подчиняется. Я открыла дверь ее ключом.
Внутри жара, запах хвои и глинтвейна. Музыка оборвалась. Все повернулись. 7 пар глаз. Удивление. Потом раздражение. Артем поднялся с кресла. «Катюша, я как раз собирался к тебе. Надеялся, ты переосмыслила свое поведение». Я шагнула вперед. У нее переохлаждение. Она не нуждается в лекциях, а в теплой одежде и, возможно, враче. Олег Юрьевич встал. Высокий, с серебряными висками, ледяным взглядом. «Галина Сергеевна, это, конечно, неожиданно. Но у нас семейный праздник. И у нас есть свои правила. Вы называете это последствиями за неуважение?» В голосе у меня появилась сталь. Оставить женщину на морозе — это не традиция. Это преступление. Артем подошел, положил руку Кате на плечо. «Мама, вы не понимаете наших семейных тонкостей. Я поговорю с Катей наедине». Я посмотрела на нее. Не на пальто, не на платье, на глаза. И увидела, там почти ничего не осталось. Легкий огонек, едва тлеющий. Ее ломали. Планомерно. Холодно. 5 лет. И тут я поняла, я не уйду без нее. Не сегодня. Не никогда. Я выпрямилась. Посмотрела прямо в глаза Олегу Юрьевичу. Я не просто Галина Сергеевна, мать. Я, Галина Сергеевна, консультант по бизнесу. С 20 годами опыта в анализе корпоративных структур. И я знаю слабые места даже в тех империях, которые кажутся неприступными. В том числе в вашей. Я обняла Катю, повернулась ко всем. Я знаю о проекте «Олимп». В комнате воцарилась тишина. Олег побледнел. Артем застыл. Братья переглянулись. Женщины подняли глаза от бокалов. «Мы уходим», — сказала я. «Катя нуждается в отдыхе и лечении. Остальное обсудим позже». Никто не посмел встать. Знаете, я всю жизнь старалась не лезть. Уважала чужие границы, как сейчас говорят. Никогда не навязывалась, не давила, особенно на Катю. Она у меня девочка умная, характерная, в свои 32 уже сама за себя думала. Когда она 5 лет назад вышла замуж за Артема Власова, я улыбалась. Да, внутри все сжималось, но я держалась. Свадьба была дорогая, с помпой, 500 человек, золотые дорожки, живой оркестр. Я сидела в углу, смотрела, как дочь входит в новую жизнь, и про себя молилась, чтобы только не потеряла себя в этом богатстве. А потом она переехала не в квартиру с мужем, а прямо в их особняк, к свекру, свекрови и 2 братцам Артема. Я ничего не сказала. Хоть и хотелось. Потом Катя уволилась из газеты. Ее раньше печатали чуть ли не на передовице. Она писала громкие статьи про взятки, про чиновников, не боялась ни судов, ни угроз. А тут то устала, то сосредоточиться на семье, то в доме много дел. Я спрашивала аккуратно, без нажима. А она улыбалась, кивала, да все больше молчала. И вот в какой-то момент я поняла, я ее теряю. Она перестала писать. Перестала звонить. Из живой, яркой, дерзкой журналистки превратилась в молчаливую, приглаженную женщину, которая, прежде чем сказать слово, смотрит на мужа. И я бы, может, и дальше все глотала, но 3 дня назад мне пришло сообщение. Не от нее, от его номера. Катя будет с нами на новогодних традициях семьи. Возможно, вы сможете навестить ее после праздников. Если будет время. Если будет время. Это мне. Матери. Которая ее одна растила. Которая ночами не спала, когда она болела, которая последние серьги продала, чтобы Катю в университет устроить. Я сидела, смотрела в экран, и у меня внутри как будто что-то щелкнуло. Нет. Так нельзя. В ту же ночь я села в машину. За окном валил снег, настоящий петербургский, мелкий, злой, с ветром. Слева залив, справа фонари, дорога блестит от наледи. Я ехала к ним. Без звонка. Без предупреждения. Без страха. И вот подворотня. Дом Власовых, здоровенный, в 3 этажа, с колоннами, как у музея. Все в огнях, будто с открытки.
У ворот никого. Обычно шлагбаум, охрана, собаки. А тут пусто. Ворота приоткрыты. Будто ждут. Я уже тянулась к ручнику, чтобы заглушить мотор, как вдруг вижу человеческая фигура у дорожки. Сидит прямо на снегу. Вечернее платье. Без пальто. Без шарфа. Руки на коленях. Голова опущена. Я выскочила из машины. Каблуки скользят, пальто летит следом. «Катя!» — закричала я. «Ты что здесь делаешь?» Она подняла лицо. Бледная. Губы синие. Глаза мутные. И будто не узнает меня. А потом: «Мама, это ты?» Я бросилась к ней. Сняла с себя пальто, укутала. Колени уже были мокрые, снег промочил платье. «Господи, ты сколько здесь?» «Не знаю», — выдохнула она. Час, два, я сначала думала, подышу. Потом дверь захлопнулась, и «Кто тебя выгнал?» Катя опустила глаза. За ужином я сказала, что у Олега Юрьевича застройка мутная. А Артем сказал, что перешла границы, что мне надо подумать о своем месте в семье. Пока не осознаю, лучше остаться снаружи. Я подняла голову. В окнах дома тепло, камин, гирлянды, музыка. Все сидят, пьют, смеются. А моя дочь в снегу. Одна. Замерзшая. Катя, это не воспитание. Это не традиция. Это насилие. Она вздрогнула. У них так принято. Женщины должны быть смиренными, послушными. Уважать мужей. Я кивнула. Уважать не значит терпеть издевательства. Но, мама, я не могу уйти. Артем взбесится. Олег Юрьевич вообще разорвет. Я не спрашиваю разрешения у Власовых, сказала я тихо. Пойдем? Сначала отогреемся. Потом решим, что дальше. Она не спорила. И именно это меня больше всего напугало. Раньше она бы сцепилась со мной, мол, не лезь, я сама. А сейчас просто встала как солдат и пошла за мной. Мы подошли к двери. Я взяла ее руку, холодную, с ключами. Открыла дверь. Внутри жара, духота, запах хвои, пирогов, свечей. Все будто из рекламы. Музыка оборвалась. Все взгляды на нас. Артем встал. Подошел. «Катя, дорогая, я как раз собирался к тебе. Надеялся, ты пересмотрела свое поведение». Я шагнула вперед. У нее признаки переохлаждения. И вместо того, чтобы извиниться, вы устраиваете спектакль. Олег Юрьевич тоже встал. В пиджаке, с бокалом. Говорит сухо: «Галина Сергеевна, вы вторглись в наш семейный вечер. Катя знает, за неуважение бывают последствия». Я улыбнулась. Очень спокойно. «Последствия? За мнение за столом?» Артем положил руку Кате на плечо. «Мама, это не ваше дело. Мы разберемся сами». Я посмотрела на Катю. На ее пустой взгляд. И поняла, они почти ее сломали. Но не до конца. «Нет, Артем, уже не вы решаете». Я выпрямилась. Посмотрела прямо в глаза Олегу Юрьевичу. «А вы, Олег, когда в офшоры деньги перекидывали, вы тоже думали, что все останется в семье?» Он побледнел. «Я знаю о проекте «Олимп». Все счета. Все подставные компании. Все взятки». Комната замерла. Артем застыл. Жены переглянулись. Музыка все еще играла, но уже как будто не к месту. «Мы уходим», — сказала я. «Катя сейчас поедет со мной. Остальное обсудим завтра. Через юристов». Никто не двинулся. Никто не осмелился встать. Я обняла дочь и повела ее к двери. Они даже не попытались остановить нас. Мы ехали молча. Снег на лобовом стекле не прекращался, и дворники уже не справлялись. Катя сидела рядом, закутанная в мое пальто и плед из багажника. Щеки по-прежнему были бледные, губы с оттенком синевы. Только глаза ожили, не как раньше, но хоть немного. Я вглядывалась в дорогу и повторяла себе, только бы доехать. Без происшествий. Без беды. Надо в больницу,
тихо сказала я, не глядя на нее. Проверим, нет ли переохлаждения, обморожения. Не надо, мама, ответила она, чуть громче, чем шепотом. Не хочу, там будут вопросы. Я не готова. Я хотела возразить, но увидела ее взгляд. Не сломанный. Уставший. Так смотрят люди, у которых внутри еще кипит, но сил больше нет. Хорошо. Тогда едем в гостиницу. Я бронировала номер, еще когда собиралась к вам, сказала я спокойно. Хотела просто быть рядом. Чутье подсказала. Катя не ответила. Смотрела в окно, на улице, залепленные метелью. И тишина между нами. Она была не неловкой. Она была глубокой. Как после долгой разлуки, когда слов уже не хватает, только дыхание. Только факт, что мы рядом. Гостиница «Роза» стояла в переулке, недалеко от центра. Старинное здание, лепнина, елка в холле. Внутри уютно. Камин, запах корицы, пледы на креслах, тепло и покой. Администратор на ресепшене, женщина лет 50, с добрым лицом, увидев Катю, даже не стала задавать лишних вопросов. «Давайте я вас переселю в люкс. Там 2 комнаты. Потише, комфортней». Я только кивнула. Она все поняла без слов. «Ресторан закрыт. Но я могу вам отправить в номер чай, суп, горячее». «Спасибо», — ответила я. «Очень кстати». Как только дверь номера закрылась за нами, Катя молча пошла в душевую. Я слышала, как шумит вода. А я в это время заказала чай с мятой, куриный бульон, теплый хлеб. Хотелось дать ей хоть немного уюта, хоть на несколько часов. Когда она вышла, в халате, с мокрыми волосами, на лице появился румянец. Небольшой, но уже живой. И в ней что-то смягчилось. Села на кресло у окна. Как в детстве, ноги под себя, кружка в руках. «Спасибо, что приехала», — сказала она. Я не думала, что кто-то вообще заметит. «Мама чувствует», — только и сказала я. «Всегда чувствует». Она смотрела в чашку, потом на меня. «Когда это началось, мама?» «Когда я перестала быть собой». Я вздохнула. «Не знаю точно. Но постепенно. Ты стала тише, аккуратней. И словно все время с кем-то сверяешься, прежде чем жить». Катя опустила голову. А ведь сначала все было, вроде бы нормально. Артем казался заботливым, интересовался моей работой, смеялся над моими шутками. А потом начались предложения, я подхватила. Мол, слишком уставшая, работа стрессовая, лучше немного отдохнуть. Потом он сказал, что моя подруга Лена слишком резкая, что плохо влияет на меня. Потом, что мама давит и мешает строить свою семью. Я молчала. Потому что поняла, так и ломают. Год за годом, продолжала она, я все меньше ходила на встречи с подругами. Потом сократилась до полставки, потом вообще ушла из журналистики. А потом я проснулась однажды и поняла, у меня нет ни подруг, ни коллег, ни себя. Почему ты не сказала раньше? А кому? Горько усмехнулась Катя. Они убедили меня, что все отвернулись. Что ты давишь? Что друзья фальшивые? Что единственное, что у меня есть, это семья Власовых? Семья, которая выставляет тебя на мороз за мнение? Она сжала губы. Я и сама начала в это верить. Что может? Я и правда слишком резкая. Что может, заслужила. Только сегодня, когда сидела там, на ступеньках, в снегу, впервые за долгое время все стало ясно. Это не семья. Это клетка. Я подошла, села рядом. У тебя нет вины, Катя. Слышишь? Нет. Ты не сломалась. Ты выжила. И ты все поняла. Она посмотрела на меня. Впервые, по-настоящему. С ясностью. Что теперь, мама? Я не хочу возвращаться. Не хочу быть женой, которой указывают, как жить. Я кивнула. Завтра начнем действовать. Спокойно. Уверенно. Я уже говорила, у меня есть информация. Про их проект «Олимп». Это твоя страховка. Катя приподняла брови. Ты проверяла их? Как только ты обручилась. Я — мать. И я консультант.
Я знаю, как работают системы. А семья Власовых — это настоящая структура и очень грязная. Я просто молчала. Надеялась, что не придется этим пользоваться. Но теперь пришло время. Катя сделала глоток. Мне страшно. Они ведь не остановятся. И мы не остановимся. У нас есть голова, правда и команда. А завтра начнется новая глава. Она сжала мою руку. И я поняла, девочка моя возвращается. Утро началось с того, что Катя крепко спала впервые за долгое время. Я сидела в кресле у окна с блокнотом и телефоном. И понимала, время на стороне Власовых. Если медлить, задавят. Но у нас было главное — возможность начать первыми. В 9 утра я уже набрала Диану Кудрявцеву. Женщина жесткая, грамотная, бывший следователь. Сейчас семейный адвокат. Знаем друг друга много лет, еще с тех пор, как я работала в комитете по защите бизнеса. Галь, я поняла. Власовы, да? Это серьезно. Тебе точно нужна именно я? Да. Мне нужна не та, кто пишет бумажки, а та, кто умеет выигрывать у богатых ублюдков. Она засмеялась. Ладно. Я в деле. Где встречаемся? Катя проснулась сама. Без истерик, без растерянности. Села на край кровати, посмотрела на меня. Мама. Я решила. Я уйду навсегда. Не вернусь туда. Ни на день. Я кивнула. Хорошо. Тогда действуем. Сначала вещи. Катя отказалась ехать в особняк. И я ее поняла. Вместо этого я отправила Максима Лаврова, своего знакомого айтишника, который работал со мной, когда я копала по теневым схемам госзакупок. Он выглядел как студент, куртка, капюшон, лукавая улыбка. Но был монстром в цифровом мире. Он умел зайти в любой ноутбук, смартфон, камеру наблюдения и при этом не оставлял следов. Мне нужно, чтобы ты взял из дома Кати все, что сможешь. Но главное, забери ее ноутбук, телефон, жесткие диски. Я уверена, они за ней следят. Слежка через умный дом — это уже как «здрасте», кивнул Макс. Я все сделаю. Ключ у тебя. Катя протянула связку. Ключ остался. Они не думают, что я посмею вернуться. Только не возвращайся одна, сказала я. Макс все сделает. А мы пока встретимся с юристкой. Диана Кудрявцева приехала через час. Темное пальто, черная кожаная сумка, папка под мышкой. Ну что, девочки, будем трясти Власовых? Катя встала, крепко пожала ей руку. Да. Я больше не жертва. Я хочу, чтобы они знали, я вижу все. И я не боюсь. Хорошо, сказала Диана. У тебя есть пруфы? Что? Доказательства, Катя. Не эмоции. Не рассказы. А вещи, которые бьют в суде. Катя посмотрела на меня. Я достала из папки распечатки, сканы документов, чеки, копии счетов, нотариальные расписки. Вот документы на Олимп. Деньги Олега Юрьевича гоняются по офшорам через подставные фирмы. Это серьезно, сказала Диана, просматривая бумаги. Очень. И это только часть, добавила я. Остальное у меня в хранилище. Катя смотрела на нас с каким-то трепетом. «Мама, ты все это собирала?» «Да. С первого дня. Потому что чувствовала, рано или поздно, понадобится». Пока Диана ушла звонить своим, Макс прислал сообщение. Есть все. Ноут, тел, камеры, настроены на отслеживание. Они знали, когда ты входишь, что говоришь, с кем. Программа сидит прямо в телефоне. Сейчас чищу. Забрал фото, документы, даже твой старый дневник. Сохраню все. Я показала сообщение Кате. Она не плакала. Просто села, выдохнула и сказала, они воровали меня. Не деньги. Меня. И теперь мы вернем тебя себе, сказала я. И поставим их туда, где им место. Вечером мы встретились с Женькой Пироговым, журналистом-расследователем. Катя когда-то учила его писать жесткие тексты, а теперь он — звезда. Он приехал сразу, без лишних слов. «Катюха, ты что? Ты живой труп.
если останешься в той системе. У тебя есть материал? Будет, сказала она уверенно. Мы все достанем. Все вытащим наружу. Женя кивнул. Я опубликую. Под своим именем. Если что, уеду за границу. Но они должны знать, их крышка поднялась. Ночью мы сидели втроем в номере. Катя на кровати, ноутбук на коленях. Я рядом с папкой. Диана с телефоном сверялась с нотариусом. Макс прислал зашифрованный архив с полным досье. Женя уже писал черновик статьи. Семья элитных застройщиков держит невестку как рабыню. Мы нашли схемы офшоров и пыток тишиной. Катя взглянула на заголовок. «Пытки тишиной. Очень точно», — прошептала она. И я поняла, мы вышли на тропу. Мы только начали готовить юридический план, как телефон Кати ожил. Номер неизвестный. Но она сразу поняла, кто это. Смотрела на экран. Молчала. «Ответь, если готова», — тихо сказала я. Но только не одна. Катя нажала «Принять». «Катя, это Артем. Где ты? Что происходит? Я с ума схожу. Ты пропала, я волнуюсь». Она молчала. «Ты могла бы хотя бы написать, что ты жива?» Я обзвонил всех. Родителей. Больницы. Ментовку даже. «Не притворяйся», — сказала она спокойно. «Ты прекрасно знаешь, где я. Или твой отец еще не успел доложить?» Пауза. Он не ожидал. «Послушай, я не знаю, что тебе мама наговорила, но ты делаешь глупость. Мы — семья. Бывают ссоры, ты же знаешь. Артем, ты вышвырнул меня из дома. Раздетую. За мнение. Я просто хотел, чтобы ты понимала границы. А я поняла. Очень четко. Он сделал еще попытку. Вернись. Мы поговорим. Я скажу отцу, чтобы не вмешивался. Все решим. Уже поздно. Я поговорила с юристом. И да, я записала твой звонок. Ты записываешь? Все, Артем. Больше ты мне не муж. Не друг. Не человек. Прощай». И она нажала отбой. Положила телефон и не дрожала. Наоборот, дыхание ровное, плечи расправлены. «Я думала, будет страшно», — сказала она. А оказалось, легко. Через 2 часа пришел официальный звонок. Адвокат семьи Власовых, некий Глеб Артемьев. Встретились мы с ним в ресторане при гостинице. Он был в костюме, гладкий, с ухмылкой. «Госпожа Власова, госпожа Кудрявцева», — кивнул он. «Получил сигнал, что вы хотите решить ситуацию мирно. Семья готова предложить компромисс». «Слушаю», — спокойно ответила Диана. «Катя возвращается домой. Вы забываете этот цирк с журналистами. Взамен полное обеспечение, квартира. Счет, автомобиль. Все на нее. Только не подаете в суд. И никаких публикаций». Катя рассмеялась. «Горько. Они думают, что я продаюсь?» «Не они, а мы. Я представитель. Убедительно прошу, подумайте. Пока не поздно». Я наклонилась вперед. «Вы и правда думаете, что мы это затеяли ради машины и счета? У нас на руках информация, которая разрушит всю структуру Власовых. Мы предлагаем вам выйти чисто. С признанием. Без войны». Глеб усмехнулся. «Война — это громко сказано. Вас раздавят». «Попробуйте», — сказала Катя. «Только учтите, все уже у журналистов. Если со мной что-то случится, все пойдет в эфир. Я больше не молчу». Он встал. «Жаль. Вы были умной девушкой. Но с такими решениями долго не проживете спокойно». И ушел. Диана смотрела на Катино лицо. «Молодец. Это был твой экзамен. И ты прошла. Я дрожу внутри», — честно сказала Катя. Но не от страха, а от решимости. В тот вечер Катя сама написала первую часть письма для статьи. Без моей помощи. Без чьего-то контроля. «Меня зовут Екатерина Власова. Мне 32 года. Я была невесткой в элитной семье, где молчание ценится выше правды. Но я выхожу из тени. И я расскажу,
как выглядят элитные дома изнутри, без розовых стен и приглушенного света. Я расскажу, как женщина теряет голос, а потом возвращает. Я перечитала и просто сказала: готово к бою. С утра все пошло не так. В холле отеля за барной стойкой сидел мужчина, которого я раньше не видела. Стрижка короткая, пуховик дорогой, взгляд сквозь людей. «Он тут с 6 утра», — тихо сказала администраторша, которую мы уже знали. Сказал, что ждет делового партнера, но кофе пьет уже 3-й час и не отходит от ресепшена. Я посмотрела на Катю. Она поняла сразу. Они уже начали. Максим Лавров, наш айтишник, подключился через полчаса. Принес ноут, новый номер, 2 гарнитуры. В телефоне Кати было 3 жучков. Через сим, через GPS и через микрофон. И все внешне легально. Все по номерам и контракту, зарегистрированному на структуру «Строй», «Мир», «Инвест». «Это Олег Юрьевич», — сказала я. «Его любимая обвязка». «Сейчас все зачищено», — продолжил Макс. «Но они явно в курсе, где вы. И, скорее всего, мониторят и эту гостиницу». «Пора менять место», — сказала Диана. Катя только кивнула. Мы переехали в квартиру, которую я сняла еще до приезда, в обычной 5-этажке, с бабушками у подъезда и коврами на стенах. Без камер, без глянца, без шума. Катя молча разложила вещи. Потом села на кухне, закуталась в плед и сказала: «Я не хочу снова прятаться. Я не хочу бояться». «Не надо», — ответила Диана. «Мы выходим в публичную плоскость». Через 2 дня вышла первая статья. Заголовок: «Внучка сенатора Власова. Они ломают изнутри, но улыбаются на камеру», публиковал Женя Пирогов с полным пакетом подтверждающих документов: выписки, переписка, слежка, аудиозаписи. Статья набрала 30 тысяч просмотров за полдня. И тут началось. Сначала вбросы. На одном желтом сайте вышло: Екатерина Власова страдает от биполярного расстройства. Родные пытались помочь ей, но мать-наставница увезла ее насильно. Потом другой сайт опубликовал анонимное мнение бывшего преподавателя, что Катя всегда была истеричной и нестабильной. «Стандартная схема», — прокомментировала Диана. «Если не можешь опровергнуть факты, бей по личности». Катя, на удивление, была спокойна. «Пусть. Главное, чтобы я теперь не молчала. Меня уже не убьет статья. Меня убивало молчание». Но следующий шаг был жестче. Днем в дверь позвонили. Я посмотрела в глазок. Артем. Стоит. Спокоен. В костюме. С портфелем. Один. «Открывать?» — спросила Катя. «Ты уверена?» — спросила я. «Да. Я хочу смотреть им в лицо. Уже не слабо». Я открыла. Он вошел как человек, который думает, что его все еще боятся. «Здравствуй, Катя». «Мама». Сел за стол. Достал документы. «У меня 2 предложения. Первое — закрываем все. Ты возвращаешься, и мы лечим твою нервную систему. Второе — я подаю иск о похищении и манипуляции с твоей стороны. Поверь, у моего отца хватит юристов, чтобы сделать тебя недееспособной». Катя посмотрела прямо в глаза. «Попробуй. Только знай, все, что ты сейчас говоришь, записывается». Аудиоручка уже светилась синим огоньком на столе. Он побледнел. «Ты же не хочешь войны, Катя? Умная женщина. Ты понимаешь, что у нас связи, рычаги, а у меня правда. Правда не работает без влияния. А я сделаю так, что заработает». Она встала. «Теперь выйди. Следующий разговор через полицию». Через 3 часа мы были в отделении. Катя подала заявление. Официально. Под подпись. При свидетелях. Содержание: слежка, принуждение, попытки давления, подозрение в финансовом мошенничестве с использованием ее подписи, психологическое насилие. Следователь была молодая, но умная. Я все поняла. Дело грязное. Но вы не одна. Будет за вами защита. Только не отступайте. Никогда. Позже вечером в квартире Катя подошла ко мне.
Села рядом. «Мама, знаешь, сегодня мне было страшно. Но не потому, что он пришел, а потому, что я его больше не боюсь. И это удивительно». Я обняла ее. «Потому что ты уже не жертва. Ты свидетель. А это сила». На третий день после подачи заявления наступил удар в спину. В сеть слили видео. Под заголовком «Эксклюзив. Власова в слезах угрожает мужу». «Я тебя уничтожу». Качество хорошее. Явно с камер наблюдения. Смонтировано. Куски вырезаны. Голос накручен, чтобы звучало агрессивно. Катя сидит на полу, плачет, бормочет: «Вы мне сломали жизнь. Я отомщу». Мы смотрели молча. Диана закрыла ноутбук. Это монтаж. Искажен звук. Они вырезали весь контекст. «Люди не будут искать контекст», — сказала Катя глухо. Началось быстро. Сначала подруга Кати, Марина, отписалась от нее везде. Потом редакция, где Катя когда-то работала, выпустила заявление: «Мы выражаем сочувствие, но отказываемся комментировать поведение Екатерины». Даже Женя Пирогов стал отвечать сдержанно: «Прости, Кать, но я журналист. Мне нужен факт». А сейчас это выглядит как скандалка, которая мстит бывшему. «Я не мщу, Женя», — тихо сказала она. «Я выживаю». Появился новый персонаж. Чиновник Игорь Николаевич Грудев. Был связан с Олегом Власовым по проекту в Сочи. Влиятельный. Тихий. Серый кардинал. Позвонил. Представился. «Мне нужно встретиться. Только с Катей. Без камер, без юристов». Диана отговаривала. Но Катя сказала: «Я пойду. Но не одна. Ты будешь в соседнем зале. А у меня будет жучок». Встретились в ресторане, в пустом зале. Он был в темном пальто, перстень на руке, цепкий взгляд. «Екатерина, я не враг. Я друг. Вашей семьи». «Уже бывший», — спокойно ответила она. «Я знаю, что у вас начались проблемы. А я — человек, который умеет их решать. Какая цена?» Он улыбнулся. Признание эмоционального срыва. Возвращение домой. И отказ от претензий. Взамен новая работа, деньги, квартира, охрана. Все. Катя смотрела в глаза. «Скажите, Игорь Николаевич, а если бы я была вашей дочерью, вы бы мне тоже советовали вернуться к тем, кто ломал мою волю годами?» Пауза. Он встал. «Не думал, что вы такая. Упрямая. И глупая. Я не глупая. Я живая». Он ушел. И тогда случилось неожиданное. Ночью, около 2, в домофон кто-то позвонил. «Галина Викторовна, у меня флешка». Я не мог больше молчать. «Прошу, не кричите. Я не преступник. Просто я был трусом. Но сейчас не могу иначе». Я выглянула в окно. У подъезда Андрей, старый друг Кати. Когда-то он любил ее. Потом отдалился. Он был бледен. Взгляд бегал. Но в руках держал маленький белый конверт. «Что это?» — спросила я, выходя на крыльцо. Они думали, что я им служу. Я работал у Власовых в службе безопасности. Но я сохранил копию. Они не знают. Там реальная запись. Без монтажа. Тот день, когда она якобы угрожала. Полный разговор. С видео и звуком. Нетронутая. Он сунул мне флешку. «Делайте с этим, что хотите. Но защищайте ее. Она настоящая. А мы все предатели». И ушел в темноту. Флешка открылась. Видео в высоком качестве. Катя сидит в холле особняка, рыдает. А Артем над ней. Говорит: «Скажи еще слово, и я тебя выкину. У тебя ничего нет. Ни денег, ни друзей. Только мать с тараканами. Вы не убьете меня. Я это не забуду. Я вас уничтожу не криками, а документами». Пауза. «Пусть. Но пока ты здесь, ты вещь». Звук чистый, полный, без нарезок.
Диана подняла глаза. Это пробивает. Это настоящая улика. Катя молча подошла, смотрела на экран и сказала: завтра с этим в прокуратуру. Сразу? Сразу. Они думали, что я сдамся. А я только начинаю. Мы отвезли флешку в прокуратуру. Приемное окно, очередь из бабушек, запах старых стен. Катя держала бумагу с заявлением. Руки спокойные. Голос четкий. Следователь, тот же, что и в первый раз, молодая женщина с холодным умом, просмотрела запись и сказала: это уже уголовная история. Не просто конфликт. Это унижение, принуждение, нарушение прав. Спасибо, что пришли. Теперь мы займемся этим всерьез. Через 2 дня вызвали первого на допрос, Артема. Потом его отца. А через неделю в особняке Власовых прошел обыск. Тихо. Без репортажей. Но мы знали. Потому что на следующий день Глеб Артемьев, тот самый глянцевый адвокат, позвонил Диане. Госпожа Кудрявцева, это уже выходит за пределы. Вас обвиняют в вмешательстве в частную жизнь, распространении конфиденциальной информации, незаконном сборе данных. Пусть подают, ответила она. А мы подадим в ответ. У нас доказательства. У нас голос. И теперь у нас есть трибуна. Катю пригласили в прямой эфир одного федерального YouTube-канала. Ведущая Инна Егорова, правозащитница, бывшая судья, сама когда-то прошедшая через абьюз. В гримерке Катя волновалась. А если я начну плакать? Плачь. Но только после. Во время ты свидетель. Не жертва. Эфир был сильный. Здравствуйте. Меня зовут Екатерина Власова. Я долго молчала. Я верила, что если любишь, нужно терпеть. Что если муж – сын влиятельного человека, то надо не выносить ссор из избы. Но я была не права. Терпение делает нас удобными. А удобных ломают. Меня пытались сломать годами. И почти получилось. Но теперь я не одна. Я говорю. Я пишу. Я живу. И если хотя бы одна женщина, посмотрев это, поймет, что у нее есть право, значит, все было не зря. Ведущая сдерживала слезы. Катя, вы не просто история. Вы пример. Реакция пошла лавиной. Я думала, только у меня было такое, ты сильная. Я молчала 15 лет. Спасибо, что ты говоришь, у тебя за спиной теперь не пустота. У тебя, и тут произошло неожиданное. Позвонила Лидия Павловна, мать Артема. Та самая, которая всегда была серой тенью. Молча служила мужу. Подчинялась, кивала. «Галина», — сказала она мне по телефону. «Я не могу больше. Я вас предупрежу. Они готовят суд. Настоящий. Подают иск на вас и Катю. По полной. И вы на их стороне. Я была. Всю жизнь. Но я больше не хочу. Мне 61. Я устала быть мебелью. Если вы согласитесь, я приду в суд. И расскажу все. Под присягой». Я передала Кате. Она сидела в углу, тихо, закутанная в одеяло. Выслушала. Подумала. Пусть говорит. Даже если это будет больно. Это правда. А правда нас спасает. На следующий день пришли официальные бумаги. Суд. И дата. 2 недели. Катя взяла документ в руки. Ну что же. Они хотят сыграть в правосудие, сыграем.